що це була моя минула команда. Я починав сезон з нею, тому це було дуже важливо для мене, принципіальне грамоту так сказати. Але хотілося доказати, що вони багато чого втратили. Ми набрали, розчаровані. Не вистачило двох очок, в кінці могли вигнати, але десь, мабуть, всередині гри був промах. Кого із суперників ви не змогли втримати сьогодні? Як на твій поверх? Ентоні ну, другого номера. Він достатньо багато грав один на один. От, дуже часто робили погану зміну. Навіть, ну, я в тому числі тобто, то, то виходив на нього, він скидав моєму конце і він з забивав звернув. Тобто вони заплутували нашу оборону, можна так сказати. Ну, Те, та що заплутували, просто ну, це була основа їхньої гри. Вот так вот, один на один, а потом с кем. Mm. Вот. Ну не вистачило трошки, еще бачимся. Будем сподеваться. Трудная игра, у них тоже хорошая команда. Готовились, как и всеми соперниками. В этой игре радует, что выиграли подборную, проиграли. Проиграли свою игру. Я думаю, что то, что Гуэнтониглос хорошо играет, то, то, то мы знали, 27 очков. Я не удивляюсь, что он так, так бьет. А, некоторые моменты, может быть, мы смогли, могли бы лучше играть, но против него не получилось. Но команда команде сказал, сказал, что не должны забивать. Пусть иностранцы забивают, но не должны забивать украинские игроки. Во второй половине то, что сделал Бобров. Шесть очков или больше даже. Это мы просто не сделаем. потеряли дисциплину или, как говорится, ориентацию в защите. Большие игроки пропустили его этот кольцо. Некоторые тактические фала, этот, где у нас было договоренность, что с 55 номером везде мы меняемся, шведом, швец, да, и он забросил очень решающий трюник, так что это не действительно. Наша команда на 100% не сыграла, так что так как мы договаривались и вот эти нюансы, некоторые нюансы, я даже не смотрю на Гудса, решили исход игры. Было ли место оценки какой-то, если возвращаться назад? Нет, нет, оценки не было. Потому что я сказал уже перед этим, говорю, что украинская лига очень сильная, все команды одинаковые, равные, каждая у каждой может выиграть и вот этот там уже. То, что у них 2-9 было, это ничего не говорит или сколько там так победы. Yeah. Я и команда тоже самое сказал, что никакой проходной игры здесь не будет. Ну, это не Шейвис, а был недельный у Алексея Нитерана к примеру месяц. Шейвис поставился mm -hmm. две игры, а сегодня вот что-то, когда вы сказали, что он пошел тройал, не впечатлил. Как вы думаете, повлияло это? Вот, решение тоже ну, трудно может... сказать, но он увидите, какие он не видит, как мне промазал а из-под кольца. Свободные броски уже обыграл. 8-1 из двух броски. Но бросать по там, и увидели, он промазал два раза без кольца, Козлов свободно промазал из под кольца, но такие тоже решают иначе там надо стопроцентные ситуации использовать, мы не использовали, мы мазали все подряд, ошибались в защите и не хватило до конца этого, результат. А волнения никакого? Вы не думаете, что как-то так переволновались игроки или что у них не получилось? Я думаю, нет. Я думаю, нет. Но мы, не я недоволен мы игры Чумаком, три раза партнеры пар партнер на хорошие ситуации, не все промазал, в защите провал, просто потерялся. Из-за этого у нас опять у меня был отрыв, мы должны были догонять. Третью игру подряд, уже четвертую. Так что будем We fought a tough tough battle you know um, i can't say enough for how everybody uh, played through adversity even when we lost the game we we si si bodiamo i gat mi byli gat top igrali toczy mi khatiali we gat pieri igri nie kili no jest a you know uh it was, just, uh, it was just a step forward for our team. I think not, not to take away um, anything from our opponent, but I think um, you know we're starting to finally uh, grow as a team, move in the right direction. Kako mi grebujemo viđaš pod njima? Ita prostor. Stotasto nas <laughs> je mnogo i duži stotu. Mi eta sezona možemo izgraditi. Očigrašćuje mi možemo viđaš stotat, no.

Ја ја очи раз ја шо, потому што Антони, он он лидер, он е тоа што на наша команда е нужна. Кто не биде што знае што делат како игри е да жестки. И сегоди он очи што се Ја ја раз тоже, же, потому што кога команда би игра, а следуваше неделу ми на тренировка ми Um. Лучше uh, трер... тренировали, не знаю, мы работаем. И это uh, большая мотивация для нашей команды, и для меня как тренера. То есть можно сказать, что первые семь игр были проиграны, а, потому что они не были проиграны? пожалуйста. Я не так хорошо. Можно сказать, что первые семь игр вы проиграли, потому что в команде не было лидеров? Я проиграл. <вз Reno> <вз archaeological> нет, не понял. Я, я прошу прощения. Мы проиграли семь раз, Потому что у вас не было лидера? Нет, не был готов. Команда это очень молодая, нужно работать, нужно учить. И мы только говорили работа. Мы работаем очень хорошо, все тренировки мы очень жесткие тренировали. Работаем, это, это важно, очень важно. Когда команда работает, мы не знаю, здесь или завтра, или позже завтра, но как, как, когда команда очень хорошо работает, я очень рад. Повторите, Paweł, ja oczyszczył, bo Paweł, bo tamuż to Paweł, on on zna iść komanda naszej komendy, on oczyszcza, on igraje w dziesiątce, on na baleni, jeżeli, jeżeli on jest zwolniony, on braśałeś, jeżeli on jest wolny, on graje z komandą, Ot, to oczyszcza, on ma dojrino, ja myślę, mhm. ja on dąbio, on może być oczyszczen ważny igra. А каких молодых игроков вы планируете в ближайшее время подключать к составу? Нет, я не понял.